Это недавно рожденные паучата стеодоты. И поверьте, таких родственников вы не хотели бы иметь. Дело в том, что эти пауки являются каннибалами, и свой нрав они начинают проявлять сразу же после рождения, нападая и высасывая друг друга. Но вот, они начинают засматриваться на паучиху, которая шаг за шагом пытается от них ускользнуть. Но как спастись, если ты на краю ветки? На помощь ей приходит ее природная способность, она выпускает отрицательно заряженные шелковые нити в атмосферу с позитивным зарядом. Противоположности притягиваются и тянут ее вверх. Она взлетает, и дальше ее подхватывает уже ветер. Теперь она может пролетать тысячи километров. Такими полетами они колонизировали всю планету.